Мам, кто-то стучит в окно, так поздно. Не может быть, Ника, мы живем на 8-м этаже, тебе показалось. Опять? Да что там такое? Стой, это, наверное, птицы. Пойдем спать. Прикинь, мне всю ночь кто-то в окно долбил, спать не давал. Тебе тоже? Я уже хотела пойти и настучать этому пранкеру, но у кроватки были другие планы на меня. А родители не слышали? Папа храпит так, что этот барабанщик никто в сравнении с его оркестром. Дети, какая-то мистика произошла в городе сегодня ночью. Всем людям стучали в окна. А те, кто подошли к окну, больше не выходили на связь. Лучше не подходите к окнам после 12. Что? Как такое возможно? Линси, мы тоже сегодня в школе нет. Думаешь, они подошли к окну? Вполне вероятно. Давай так, как только начинают стучать, звоним друг другу вместе, не страшно. Договор. Начинается. Алло, Ник, у тебя тоже началось? Да. Мне страшно. Да что ты такое? Кто ты? Ника, алло. Пусти меня. Продолжение уже вышло в моем ТГ Никушанс Клуб.